Здравствуйте, дорогие друзья. Смотрите, в иммунологии советские ученые написали еще в 50-х годах двухтомник, что хрен увеличивает иммунитет 4000 раз. Они взяли это у американцев, потому что американцы еще до этого определили то же самое, и было опубликовано огромное количество статей. Но, значит, сегодня американские ученые опять нам говорят, что хрен – активатор иммунной системы. Профилактика рака молочной железы, а также аденомы предстательной железы – это 1 столовая ложка хрена в день. Ну, просто проглотить хрен невозможно. Из-за этого его надо разбить на маленькие части. Я предлагаю разбить его на маленькие-маленькие части, вот так, буквально с едой. Это будет абсолютно безболезненно. Вот видите, это хрен. Он всегда здесь, допустим, у меня. С сегодняшнего дня я буду делать так. Допустим, я ем клубнику, правильно? Я наношу чуть-чуть хрена сюда. На клубничку, на яблочко, на финики здесь есть. И закусываю чесночком и чуть-чуть горчицей. Это все вырабатывают тимопоэтин. Вот такие вот серосодержащие вещества. И даст защиту от многих заболеваний. Допустим, с женщинами говорить очень тяжело, почти бесполезно, но я скажу вот так. Вот гарантия здоровья. Откроем, да? Что здесь написано? Здесь написано, вот на страничке, допустим, 62, на странице 62 написано, что женщины занимаются вот чем. Они убивают себя и своих детей очень просто. Они идут, накладывают себе макияж, то есть химиотерапию делают каждый день, особенно под мышками, и потом получают рак груди. Правильно? Под мышкой каждый день дезодорант. Дезодорант химический, он проходит сюда. Естественно, потом отрезает грудь, вторую, третью, матку, шматку и все остальное. Аминь. Ну и ладно, зачем они? В принципе, можно и без этого жить. Но некоторые женщины хотят сохранить это. Для этого американские ученые говорят так. Значит, 1 столовая ложка хрена в день, разделенная на маленькие части, будет спасать вот этого тяжелого заболевания. Всего лишь 1 столовая ложка. Так опубликовано в книге Майкла Грегора, по-моему, то же самое есть, да, «Чтобы не умереть» называется. Да, в этой книге тоже это есть рецепт, он тоже об этом много говорил. И я это подчеркиваю, потому что я разбираюсь тоже в этом. Вот видите, это хрен, он всегда со мной. А это сок сельдерея и петрушки, изменяющие лекарства авастин и квивок. Вместе втроем они работают в синергии. В 1000 раз больше уже идет у нас такой вот конгломерат огромных активаторов иммунной системы. Если я ем картофель, я ем в сыром виде его, видите, красный картофель с желтной кожурой, натер его на терке и утром съел его с удовольствием в сыром виде. Прямо глотайте, и все, он вылечит вам любой гастрит, лицо будет идеально, молодое. И эта картофель заменяет все существующие салоны красоты в мире. Обыкновенно натираем картофель, делаем пюре, глотаем его каждый день с утра за час до еды, и лицо становится как у девочки. Даже если вам 90, лицо будет как у 25-летней девочки. Вы знаете, дорогой товарищ, все, что вы говорите, это хрень. Натуральная хрень. Я доктор, послушайте меня. Никакой хрен, никакой роли в пище не играет. И вообще ваши овощи никто есть не будет. Они очень вредны для организма. Потому что наука сегодня ушла далеко вперед. Зайдите в супермаркет, какие прекрасные продукты питания там продаются. Какой там хрен, какие-то там опухоли. Вы много на себя не берите, хорошо? Никаких овощей. Да, вот я вам совет хороший даю. Вот этот чеснок ваш, вот этот мясной хрен, вот этот, все это хрень. И это очень вредно для организма. Очень вредно. Я лично ем овсяную кашу. Зачем вам это вот пропаганда, вот это вот овощей каких-то сырых, это все вредно. Гастрит будет, колит будет. У вас будет рак. Рак будет у вас. Я возьму очищение организма дарами природы. И зачитаю вам одну очень интересную вещь. Смотрите, 44. Однажды за обедом император Тип Флавий вспомнил, что за целый день никому не сделал ничего доброго и хорошего. Он произнес: «Друзья мои, я потерял весь день». Хорошие слова. Так вот, каждый из нас должен быть таким же императором, как Тип Флавий, тогда все будет у нас хорошо. Значит, я опубликовал здесь диету доктора Лебедева на страничке, 46. Это очень просвещенный человек. Она является переходной, как настоящей противоонкологической диете, веганской диете, значит, с помощью оликаментов. Но эта диета, как переходный период, очень хорошая. Значит, здесь у нас все есть для того, чтобы 10 дней очищения было нормально. 10-дневная очистительная диета. Вообще он ее рекомендовал постоянно годами есть. Вы прочитайте, я думаю, что вам понравится. А я вам скажу одну вещь. Смотрите, когда мы садимся за обеденный стол,
Нам надо подготовить наш организм к приему пищи, потому что иногда все приходит хаотично. Вот мы сели за разговорами, рассказываем что-то, жестикулируем, быстро глотаем, запиваем водой, и у нас получается несварение, рефлюкс, потом истерики и так далее. Забрасывание пищи назад, в пищевод, изжога, что только не бывает. Опущение желудка – самая опасная болезнь из всех существующих. Вот. А нам надо успокоиться, подготовиться. Для этого надо прогреть печень. Раз. Грелочкой. Прогреть печень хорошенько, желчный пузырь, чтобы пошла желчь. А затем выпить желчегонные травы за часик, за полчасика до этого, хотя бы полстаканчика, чтобы желчь начала выделяться. Теперь необходимо очистить кишечник, чтобы не было, не дай бог, никакого запора. 2 раза в день должен быть стул. Утром и вечером. Если вечером нет стула, значит, надо прочистить кишечник. Микроклизмой. 300 мг воды вводится ректально в анальное отверстие, и вы вымываете все это, чтобы освободить прямую кишку от ночного застоя, иначе будет рак прямой кишки. Это самое модное и перспективное заболевание сегодня у людей. Значит, видите, как просто. Надо освободить кишечник раз, подготовить желчный пузырь. Если, допустим, кишечник забит у нас, желчь не будет выделяться, будут газы, будет дискомфорт, будет головокружение, будут панические атаки, будут аутоиммунные заболевания, хаотичное размножение червей до 2 миллиардов вот этих микробов, в кале содержится у взрослого мужчины, даже больше. Так вот, смотрите, это все продуцирует обыкновенная, застойная позиция, к которой человек привык уже с детских лет. Он смотрит телевизор, ест, мне что приготовиться, сказать: Господи, дай мне сил, чтобы я переварил эту пищу, спасибо тебе за нее, спасибо, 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 столько раз, сколько звезд на небе. У тебя есть сила давать мне эту прекрасную пищу, у меня есть кусок грубого хлеба, у меня есть несколько луковиц, у меня есть чуть-чуть льняного масла и немножко петрушки, укропа, сельдерея, да больше мне, собственно, и ничего и не надо. Да спасибо тебе за это. Я благодарен тебе бесчетное количество раз. Вот так вот. А потом вы спокойно все это съедите и будете здоровы. Если вам в жизни повезло, и у вас хватает денег купить себе гречку, и вы сделаете гречку, как я говорил, с барбарисом, со зрой, но это уже недоступные вещи, хотя бы просто гречку, чуть-чуть присолить ее, немножко льняного масла, то вы самый счастливый человек в мире. Потому что не каждый может себе позволить на пенсию в $40 покупать себе гречку. Это нереальные вещи. И иногда я знаю людей, которые живут просто на зернах, которые они покупают с птичьих базаров. Я их научил, как правильно есть, и как правильно пользоваться вот этим конгломератом каких-то формул денежных, которые падают ему на голову в виде нулевых ассигнаций. И вот они научились, эти люди живут и ничем не болеют, я вас уверяю. Значит, недаром сказано, что легче верблюду пройти сквозь угольное ушко, чем богатому попасть в Царство Божие. Если у вас вообще нет денег, я вас научу, как правильно готовить. С этого дня я начинаю цикл передач «Как правильно готовить на минимуме с учетом пенсии в $40».